Как всегда, в сложные моменты жизни очень помогает вот этот пустырник. Смотрите, как все красиво тут упаковано. Тут, значит, эта бутылочка, тут пипеточка. Под язык его капаете и проходит стресс. У меня сейчас голова просто начинает раскалываться сильно. Все, вырвала я Полинку с полиции у Димы, короче. Попал прям на гланды. Беру с собой, потому что никогда не знаешь уже, что тебе ждет впереди в нашем мире, в нашей жизни. Берите с собой всегда вот этот пустырник. Будет вам спокойствие.